Что, снять на общую фотку? Село Палкино. Тридцатое сентября 2016 год. Осень в разгаре. Там у нас Миша. Местная собака, да? Такой у нас костерчик соорудили мы. Для согрева, так сказать. Смотри. Миша. Миша снимает. Молодец. Давай, пока. Ко мне. Ой, это Миша. Ко мне. Миша. Ой, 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 ой. Миша. Молодец. Да. Миша. Это как в этом Молодец. Марли. Иди сюда. Сюда. Иди сюда. Горько. Горько, горько там воде, там, конечно, несет их, но не купляется. И этот нужно. Я бы самое лучшее день еще несколько раз пересматривала. По вкусу-то похож, но так с крабами мы думаем, что он вдруг он полезный. Да. Включил запись? Да. Где мы находимся? Город Екатеринбург. Так, тут плохо видно. Как? Вот, город Екатеринбург. Рядом находится пруд Верхесецкий. И рядом с Верхесецким прудом поселок Палкино. Вот где красная метка мы? Да, мы где метка. Примерно сколько это мы ехали? Ехали 50 минут от центра города. Через сортировку. Устье Верхесецкого пруда впадает река Есеть. Верхесецкий пруд. Чем примечательно это место? Река впадает в озеро. Ну, интересное место. Никакой городской суеты. Тишина и покой. Миша, сидеть. Нет. Миша, сидеть. Да, хорош. Молодец. Мы его так... Мы вот пошли сейчас за мыс посмотреть, и тут еще красивее вид открывается. Уже потихоньку темнеет. Ну, конечно, виды шикарные. Вот у нас там костерок горит небольшой.
Миша! Миша! Ты что там, шишку грызешь? Столик такой интересный. Ну и вот он, вид. Вау. Как на море. Но это Верхесецкий пруд. Самое его начало.